In Ukraine, и не зря она называется именно так, ведь все товары, которые тут представлены, исключительно украинского производства. И мы имеем возможность поговорить с вдохновителем, идейным организатором этой выставки. Скажите, пожалуйста, откуда появилась вот такая задумка? Ну, смотрите, полтора года назад я завела блог на в, в, в портале Делови, -E, где пообещала, что я в течение года буду покупать только товары украинского производства. Я этот год продержалась. Ну, мы сами понимаем, ну, то есть это началось в феврале. А, осенью мы сами понимаем, какие события произошли. И это все пошло. Блок стал до этого был популярный, а там с а, ноябрьскими событиями это все пошло на второй круг экономический патриотизм взлетел до высот и а, но ну, поскольку я за этот год изучила очень неплохо украинского производителя он почему-то очень часто прячется от украинского потребителя и для того чтобы купить что-то нужно облазить интернет пойти каким-то на какой-то там базар в каких-то маленькие магазинчики там или еще куда-то поэтому там еще в феврале у меня была идея что нужно сделать э, что-то для именно для потребителей, для таких, как я, для людей, которые могут прийти и купить тут все. И поэтому вот я вот, ну, наконец, мне кажется, День Конституции хороший повод для того, чтобы собрать хороших производителей и потребителей, которые готовы покупать украинское. Год вы жили э, исключительно потребляя украинские товары. Скажите, вы заметили какую-нибудь разницу по сравнению со своими, не знаю, предыдущими годами жизни? Ну, смотрите, во-первых, у меня жизнь, конечно, поменялась кардинально абсолютно, благодаря этому эксперименту. Но, значит, разница очевидна. Все западные товары можно купить в любой сети. Украинские товары в сетях не продаются, для них это достаточно высокий порог входа в сети. Вот, и это самый большой, на самом деле, минус. А что касается каких-то потребительских качеств, то, в принципе, украинские товары, ну... Но ну, если нельзя так громко заявить лучше, хотя они в принципе хорошие, но они точно не хуже в категории, в своей ценовой категории э, с э, западными конкурентами, например. Ну вот я недавно там снимала э, эксперимент с моющими средствами. И вот одинаково два моющих средства, наше и там западное. Западное стоит 16 гривен, наши 8. Моет одинаковое, одинаковое количество средств, моет одинаковое количество тарелок. Вопрос задачи, зачем покупать в два раза дороже? То есть, э, насколько я понимаю, сейчас основная проблема украинского производителя в том, что ему нереально в, в Украине, собственно, выйти на рынок на массовый. Ну, не то чтобы нереально, оно, я так понимаю, все-таки есть с этим сложности. Но мне кажется, вот эти вот, так, вот такое мероприятие, оно вот, по меньшей мере не только продемонстрирует, что покупатели готовы это покупать, но по крайней мере создат некую лояльность, как в э, э, вот, по крайней мере, создаст некую лояльность со стороны сетей. Потому что, понятное дело, украинские потребители не обладают такими капиталами, как тот же вот как самые известные рекламируемые бренды на телевидении, которые, ну, имена которых мы знаем. Но при этом, ну, может, может быть, какие-то из сетей захотят к себе поставить на украинские товары, потому что они хорошо продаются вот, вот здесь, на ярмарке. Спасибо большое. Мы же, в свою очередь, тоже пройдемся по этой выставке, и, может быть, что-то интересное купим и себе.